Всем привет! Меня зовут Кажимова Гульнара. Хочу рассказать о своих результатах применения продуктов клеточного питания LF8 и Accelerate. Я его принимаю с января 2019 года. Раньше меня очень беспокоил бронхит хронический. Очень часто болела, был сильный кашель, который не давал мне покоя ни ночью, ни днем, особенно ночью. Я не давала спать своим родственникам спокойно из-за сильнейшего кашля. И за это время, в этом году, зимой, меня кашель не беспокоил. Бронхит, я забыла, что такое бронхит. Также